А у Кремля заявила про продолжение работы над проектом меморандуму щодо миру. Про це заявила Захарова. Россия продолжает разработку проекта меморандума относительно будущего мирного договора с определением ряда позиций, таких как принципы урегулирования, сроки возможного заключения мирного соглашения, потенциальное прекращение огня на определенное время, в случае достижения подчеркну соответствующих договоренностей. Как только меморандум будет подготовлен, а я хочу отметить, что министр иностранных дел России Сергей Лавров буквально ежедневно комментирует ход его проработки, он будет передан в Киев. Рассчитываем, что украинская сторона ведет такую же работу и направит нам свои наработки одновременно с получением российского документа. А насправді шкурям насміх, ось всі ці заяви, бо розраховує Російська Федерація лише на одне продовжувати цю страшну і криваву війну. Ну а ось такі заяви це, знаєте, лише намагання відбілити репутацію Кремля на міжнародній арені. Хоча давайте відверто. Яка там репутація, коли весь адекватний і цивілізований світ зневажає кремлівських чиновників і пропагандистів теж?